Друзья, привет! Я немножко прошел криминальную ошибку, был лист, и я не играю криминальную. Немножко прошел ее. Что-то миссия. Это эксперимент, не знаю, это миссия. Это эксперимент. Если вы видели предыдущую часть про Асфальт 8, тема мотоцикла, обязательно видео там, ну, понимаете. Ну, короче, криминальной России нет, есть Иван, конечно. Иван, конечно, есть только старая версия, бесполезная, я думаю. Скоро помощь-то выпадет 3D Иване. Если будет неловко, если не застрянем. Это вообще будет плохо. У нас просто джип-прор, который низкий. Без этого как надоедем. Это все непонятно, что обновления тут миссии появились. Запорожец. Ну, было странно, конечно. Немножко думаю. Так, вовсе. Буду что всякие там убийства, там, полицейский участок. Так, друзья, все. Я специально, чтобы вас там подбедлить. Сколько доехал. Так, магазин одежды, значит, едет. А мне кажется, одежда один раз бесплатная была. Но приора, конечно, плохая. Только бездомный. Так, короче говоря, бездомный котенок. Ну да, короче говоря, бездомный котенок. Я когда в машине сплю, езжу. Ты можете дать мне по времени. Так, если вы не знаете, сколько времени открывать вот так. Вот первый способ. Первый способ посмотреть в это время. Это один способ единственный. Вот, обратите внимание на 10:25. Там время осталось. 10:25. И в каком крае живете, от этого зависит время. И только одно время. Если вот хоть поздний. Вот такое бывает. Поспешишь или не спешишь? Главный упор. Новогодний запуск. Штаны. Спасибо.
Я проверял, что для вас все это не очень долго снимаю. Ну, если подпишитесь на канал. Я обещал, если вы на Майнкрафт поставите 100 лайков по сегодня проверю, то я сделаю дом для животных. Поэтому я буду делать вот это, когда например, обещаю пройти и перезагрузить. Создать. Сегодня же премьера пакетного ролика. Поэтому поехали до косяк. Косяк. Как полицейский бегает вокруг полицейского. Если локомор идут зеленый лыжи. У полицейского участка полицейский бегает. По дворам приоры ездят. По пешеходным переходам пешеходы ходят. А на тротуарах машины стоят. Ну, не знаю. Ну да, неплохо так получилось. Не повторим еще раз. Полицейского участка полицейский. Это просто бедность. Так. Все написано. Мама не так любит пить. А есть только вообще? Думаю, хватит. Ну, ходим. 150. Ну, сами вывалились. Я уже не помню, сколько там квартирка стоит. Так, я забыл долго забирать в деревне. Никто же никогда не делает, только я. Это конечно ботинки, да. Где-то в этих дворах подойдет. Вот здесь, да. Вот я не буду на всякий случай. В гараже все, выходим. Это... Зачем здесь? Вот это. Это что такое? И вот это. Я понимаю. Мне нет столько денег. Не понимаю, мне нет столько денег. Совет дизеля. И что, вот это машинки поедут? Чуть-чуть вы. Ну, такая плохая покупка. Чуть-чуть. Давайте там. Да как пойдем. Я могу дышать спокойно, такой маленький машинки, все не ступать будут. Когда так чисто. Когда запорожка же так хуже.
Маленький запорожец. Стой. Это вообще будет плохо. Чего? Паковаться. Я понял вас. Прийти в деревню. Вот делать. Пока ты в меня заходит 380 раз. Хорошо. Все, вас понял, нужно долго забирать. Все. Что? Даже не думайте сюда. Так, а пожалуйста, Запорожье вроде добавляли, да? Вот четверочку. Погоди, тоже это было. А что? Сначала денежки забрать. Или это вак в машине просто радио нет? На 10:34 время. 2 часа. Так, друзья, поехали. Тачка-то у нас... Я не скажу, что это прям был дико дело. Вот сейчас вылетим. Уи. Плохо получилось. Вот сейчас маршрутка. Это почти. Ну, поехали уже. Да, поехали. Главное, в скорости больше, скорости еще побольше. Что такое? И еще побольше. Ну, вы так бездомно, если... Ну, так бездомно тоже такие проживу немножко. Так, ну так. Ух ты.